Здесь нет машин, нет дорог, нет аэродромов, только поезд. На Мадагаскаре поезд равняется приключению. И только названия вокзалов напоминают, что вы заехали очень-очень далеко. На Мадагаскаре поезда так же прекрасны, как грузовики. Чтобы узнать природу, дикую жизнь и малагасийцев, лучше всего подходит поезд. Под стук колес. Мадагаскар – один из самых больших островов в мире. Африка, но отделенная от Африки. Мой первый вокзал расположен на берегу океана, на востоке страны. Амбила – маленький вокзальчик в маленькой деревушке. Капает дождик, солнце вот-вот взойдет. Добрый день. Вы продаете кофе на вокзале? Да, это лучший кофе в этом месте. Хорошо, попробую ваш кофе. Прошу. Спасибо. Чашечка кофе перед прибытием поезда. Не слишком крепкий, легкий, как нужно. Объясни ему. Мы сами делаем здесь кофе. У нас есть свой секрет. Мы собираем зерна, поджариваем их, а когда они готовы, толчем и пересыпаем в носок для кофе. Это делает вкус кофе более насыщенным. Носок для кофе? У вас есть носок для кофе? Да, вот это носок для кофе. Мне нравится ваш носок. Крупные зерна. Перемолотые, однако крупные. Да, крупную, но не очень, потому что если будут слишком крупные, вкус будет не тот. Запах прекрасный. Это мадагаскарский кофе? Да, это наш собственный. После такого я больше не стану покупать кофе тонкого помола. Честно, это все меняет. Сколько за кофе? 200 ариари. Спасибо. Спасибо. Обожаю первый вокзал. Поехали. Вперед. Мы сели на линию, которая соединяет побережье с Марамангой. Железнодорожный переезд вглубь страны. Амбила-Мараманга. Атмосфера благонравная, и прежде всего мое внимание привлекли шляпы женщин. Добрый день. Можно присесть рядом? Я заметил, что у женщин на Мадагаскаре красивые шляпы. На Мадагаскаре это старая традиция. Мы все, малагасийки, носим эти шляпы для защиты от солнца. Я сама сплела эту шляпку из пластмассовых нитей. Можно потрогать? Да, это пластмассовые. Их плетут крючками. Идешь в магазин, покупаешь метр ниток и делаешь шляпку. Но почему из пластмассовых ниток? Пластмасса не слишком удобна. Нормально. Когда дует ветер, голову охлаждают через дырочки. А когда иногда идет дождик, она водоустойчива. Хотя можно сделать шляпки из рафии, тростника, листьев, из чего хочешь. Это доказательство малагасийского мастерства. Ну, я беру пластмассу, делаю шляпку, и вот. Говорите, что это свидетельствует о мастерстве малагасийцев? Значит, малагасийцы все умеют делать? Понимаешь, когда нет денег, надо как-то выкручиваться и делать вещи самому. Иногда я продаю свои изделия. На самом деле мы, малагасийцы, ценим вещи, сделанные собственными руками. И вообще у нас прекрасные ремесла. Видишь шляпку? Она типичная малагасийская. Я сделала ее собственными руками. Так что это моя прекрасная малагасийская шляпка. Вы правы. У вас прелестная шляпка. Большое спасибо. Тебе спасибо. Спасибо.
Мадагаскар – страна переработки, смекалки, системы «помоги себе сам». На поезде зонная тарификация. Самый дорогой билет стоит 3 евро. Но для многих 3 евро – это слишком. И как на всех поездах мира, контролер всегда начеку. Добрый день. Добрый день, месье. Что вы проверяете? Билеты? Билеты? Контролер в поезде. Зачем он должен следить? На что обращать внимание? Я продаю пассажирам билеты и контролирую их. Какой самый распространенный вид мошенничества вы встречали за свою карьеру контролера? Некоторые пассажиры выходят из поезда и передают свои использованные билеты новым пассажирам. Здесь это мошенничество. И как вы боретесь с этим? Благодаря бдительности. Контролер должен знать всех в вагоне. Вы что, знаете всех? Да, наизусть. Наизусть? Да-да. Вы знаете всех пассажиров? Да у вас феноменальная память. Вы помните всех в поезде, всех, кто вышел и кто зашел? Да, потому что такова наша профессия контролеров. Мы все специально подготовленные агенты. Нужно иметь отличную память. Я поражен. Погодите, сейчас проверю вашу память. Не смотрите. Сколько в этом вагоне человек в желтых майках? 3. 3? 1, 2 и 3. 3. Это потрясающе. Отлично. Он силен. Сегодня на Мадагаскаре осталось немного поездов. Сеть в плохом состоянии. Осталось лишь несколько работающих линий. И если хочешь добраться до места, приходится пересаживаться на маршрутное такси. Для влюбленных в поезд сесть в маршрутное такси сродни предательству. Предательство еще и потому, что маршрутка – враг поезда. Она менее удобна, зато быстрее, практичнее и чаще. Так что маршрутка не просто пересадка. Это жестокий конкурент. Мараманга, Эмирина и Мади. Я направляюсь в небольшое местечко Эмирина и Мади. А поехать туда я решил, потому что сегодня сельский праздник. Однако на первый взгляд улочки выглядят пустынными. Кажется, там что-то происходит. Замечательное место. Смотрите, все столпились на вершине небольшого холма. Не знаю, что происходит посередине, но зрелище явно пользуется успехом. Настроение праздничное, но в то же время сосредоточенное. Зебу на арене, видимо, бой начался. Кто-то готовится там. Добрый день. Салам. Салам. А что вы собираетесь делать? Драться? Да. Я надеваю свою салака. Она защищает живот. Мы надеваем салака перед боем с зебу. А что именно она защищает? Особенно ничего, просто важно защитить хоть как-то живот. Но есть и другая особая защита. А что это за особая защита? Есть один особый рецепт. Мы берем листья, которые зебу любит есть, и которые не опасны для людей. Добавляем туда воду из неиссякаемого источника. Перед боем борец должен облить свое тело и выпить настой. Это создает кровную связь между зебу и человеком. Выпив это, вы сами становитесь немного зебу? Да, это создает между ними связь, и тогда они не убьют друг друга. Будете сейчас сражаться? Да, пора начинать бой.
Талатра пошел на арену, а я присоединился к публике. Зебу постоянно в напряжении. Что они делают? Зачем они гоняются за ним с палками? Люди гоняются за Зебу, чтобы сразиться с ним. Для людей это скорее игра, вид спорта. Но для Зебу это большое сражение. И сейчас они стараются напугать животное, чтобы оно стало более жестоким противником. Вот и Талатра. Видимо, сейчас его выход. Зрители тоже в опасности. У него рога длиной больше 50 сантиметров. Вот черт. А в чем цель игры? Броситься на Зебу? Оседлать его или что? Цель – спуститься на арену и как можно дольше продержаться на Зебу. А за что держаться? За горб? Да, за горб. Больше не за что. Было бы забавнее оседлать его. Нет, нужно уважать правила. В малагасийской культуре запрещено садиться на Зебу. Считается большим неуважением залезать на него. Да? А почему это так важно? На Мадагаскаре зебу очень важны. Мы все делаем с зебу. Здесь происходит праздник зебу, но также мы используем их на полях или для перевозок. Зебу жизненно необходим малагасийцам. Говорят, что они лучше машины. Если у тебя есть крепкий и сильный зебу, то ты богаче того, у кого есть машина. Зебу – это главное богатство малагасийцев. Поэтому сражаться с зебу – это большая честь. Филипп, это мой сын. Он тоже участвует в схватке. Здравствуй. Мы с его матерью произвели его на свет, чтобы в семье появился великий борец. Каково тебе знать, что ты был зачат с целью борьбы с зебу? Я горжусь этим. В то же время я должен быть хорошим бойцом, потому что отстаиваю честь нашей семьи. Я обязан покрыть славой имя своего отца. А хороший боец пользуется затем общей славой. Есть какие-то титулы? Он ничего не выигрывает, зато у него хорошая репутация в сообществе. Потому что вся деревня видела, как он храбро пренебрег опасностью. За это его будут уважать. Злой бычок. Мараманга Амбуасари. Мне нужно успеть попасть на поезд обратно в Марамангу, чтобы отправиться дальше на север. Обстановка возле вокзала спокойная, расслабленная. Здесь поезд — это все, что угодно, кроме стресса. Лемурский экспресс означает, что мы в стране лемуров? Да? Да, верно. Это такие миленькие животные? Очень миленькие животные. Есть большие, есть маленькие, есть средние. Большие, маленькие и средние. И поэтому есть такой поезд. Да-да, есть такой поезд. Потому что на Мадагаскаре много разных лемуров. И поэтому мы назвали наш поезд первого класса лемурским. А это первый класс? Да, первый. Ясно. И самый быстрый. Нет, вовсе не быстрый. Он едет не больше 40 километров в час. Мы на Мадагаскаре назвали его ТЖВ. ТЖВ. Как во Франции. ТЖВ? Да, верно. Только мы переводим как сильно вибрирующий поезд. Мне нравится эта программа. Счастливого пути.
Смешной вагончик. С сидениями из ротанга. Само по себе оформление вагона уже приглашение к путешествию. Впереди 3 часа езды. Должен сказать, что первый класс удобен, но это не то место, где царит оживление. Поэтому на первой же остановке я вышел подышать воздухом и сменить вагон. Заметно, как важен поезд. Фактически вся деревня собралась здесь к прибытию поезда. Разные товары. Здесь занимаются делами, взвешивают зерна. Найдется чем перекусить. Так что с момента прибытия поезда здесь все пришло в движение. Посмотри на это. Хочешь? А что это такое? Памканелле. Как? Памканелле. А можно сначала попробовать? Нет, сначала купи, дружок. Ладно, куплю. 1500? Прошу. А как открыть? Он сладкий. Сам открывается. Вот так? Да. Сам увидишь, какой он сладкий. Ну, сладкий, да? Какая вкуснятина! Никогда не ел ничего подобного. Нежный, легкий, сладкий. Твой поезд уходит. Некрасиво так есть, но вкусно. На вкус как яблоко. С корицей. Поэтому оно так и называется. Короче, это яблоко с корицей, которое никогда не получится, если просто готовить яблоко с корицей. Можно присесть? Добрый день, я Филипп. А я Жаныв. Это ваши дети? Да, это мой сын Стив и дочь Ванесса. Стив и Ванесса. Решили сегодня прокатиться на поезде? Да, решили. Здорово. А сколько тут поездов в день? 2 в неделю. 2 раза в неделю? Да, странно, однако. Да, верно, но для местных жителей это более чем достаточно. Малагасийцам не обязательно часто ездить и покидать деревню, потому что тут есть все, что нам необходимо. Они правы или нет? Да. Ведь все, что им нужно, у них есть под рукой. Зачем куда-то ехать? К тому же нужно уметь наслаждаться тем, что имеешь. Наслаждаться тем, что имеешь. Это своего рода тайна житейской философии? Да, если хочешь. Верно, что у нас мало поездов. Немного материальных вещей, зато у нас есть другое богатство – наши традиции. Например, на Мадагаскаре очень важно сохранять крепкие родственные связи. Здесь это называется фихаванана. А что это такое конкретно? Это слово делится на 2 части. Хавана – это родственники. А приставка «фи» означает связь, принадлежность. То есть фихаванана — это кровные связи всех малагасийцев. Фихаванана — это вроде силы, которая объединяет людей, связывает их родственными узами. Да, потому что фихаванана — это основа нашей нации, нашей идентичности. Она отличает малагасийцев от всех других. Для нас фихаванана — основа жизни в обществе. То, что нас объединяет. Все малагасийцы едины. Мы наследовали это от наших предков. И я этим горжусь, что она дает силу нашему народу. Силу, которая позволяет нам оставаться единым и следить друг за другом, как за членами одной семьи. Прекрасная философия всеобщего единства. Большое спасибо. Вам спасибо.
Поезд привез меня в Лемурию, страну лемуров посреди потрясающих пейзажей, смеси гор, воды и леса. Там меня ждет жена, безумный обожатель лемуров, который всю жизнь восхищался ими, изучал, и который, как многие малагасийцы, говорит по-французски. Вон они, да. Вот еще один. Нет, два, три. Никогда не видел таких животных. В самом деле, они смесь собаки, обезьяны и кошки. И кошки. Они очень проворные, когда залезают на деревья. Один совсем рядом. Посмотри на него. Да, они еще жутко любопытные. Да-да. Странно, потому что мы изрядно нашумели. Он подходит, подходит. Иди сюда, малыш. Иди сюда. Приветик, Пушистик. Они приветливые? Да, они очень дружелюбные. И ужасно миленькие. Очень красивые. Если есть животные, которые могли бы символизировать своеобразие малагасийцев, то это, безусловно, лемуры. Они пятипалые. Большой палец противопоставлен остальным пальцам, как у всех приматов и людей. У нас тоже 5 пальцев, и большой оттопырен в сторону. А что значит противопоставлен? То есть отделен от 4 остальных пальцев. У всех приматов есть эта отличительная черта. Так что он наш кузен. Наш кузен? Наш кузен. Они существуют только на Мадагаскаре? Да, только на Мадагаскаре. Когда 80 миллионов лет назад мы отделились от Африки, предки лемуров приплыли к нам из Африки на природном плоту. Они сами захотели пересечь, или это вышло случайно? Типа забрались на бревно, а оно раз и развалилось. Лично я могу сказать, что им захотелось перебраться сюда из любопытства. Они хотели исследовать остров. То есть лемуры — это Христофор Колумб обезьяньей эры? Да, потому что лемуры — великие путешественники. А что потом? Оказавшись на Мадагаскаре, они выяснили, что здесь нет хищников. Так что это идеальный уголок. Рай для лемуров. Да, рай для лемуров. Эдем. Мне завидно, хочется быть лемуром в эпоху, когда они открыли свой рай. Они обрели рай и могли выбирать, где им жить. Ну что, поплыли изучать? Будем изучать наших лемуров. Существует более 100 различных видов лемуров. Вот какой большой черно-белый. Словно кошка. Они агрессивны? Бывают агрессивны между собой, но не к людям. Разве что, когда дотрагиваешься. Значит, не трогать их? Нет, этих лучше не трогать. А что будет, если их приласкать? Могут укусить. Если слышите, они издают крики. Да, словно кошки. Какие они прелестны с их полосатыми хвостами. Маки. Его зовут Маки? Это малагасийское название лемуров, потому что они всюду представляют Мадагаскар. Да, это и есть Мадагаскар. За ними можно наблюдать часами. Обожаю их мордашки. Вы чувствуете свою близость к лемурам? Я чувствую себя родственником лемуров. Один меня укусил. Сильно укусил. Кровь пошла. Это не опасно? Нет, это не опасно. Они здоровые животные. Очень общительные, дружелюбные и умные. А в характере лемуров есть какая-то общая черта с характером малагасийцев? У лемуров самка является доминирующей. В малагасийском обществе то же самое. Да, у вас женщины командуют. Да, на самом деле в обществе командуют женщины.
Как это? Говорят, что мужчина — это глава семьи. А на самом деле, за каждым великим мужчиной всегда стоит женщина. У лемуров все решает самка. И в нашем обществе то же самое. Мадагаскар — большой остров. Мне кажется, что я на краю света. Однако в то же время в уникальной и привлекательной семье. Фианарантсуа. Я прослышал, что на юге работает еще одна железная дорога возле Фианарантсуа. Поброжу-ка я немного вокруг вокзала. Это просто невероятно. Вот, настоящий дар небес. Вы видите перед собой автоматрису. Настоящую. Это поразительно. Я уж не думал, что когда-нибудь увижу такую. Во Франции автоматрисами называют дрезины, которые обслуживают вокзалы. Но на самом деле никто не знает, что такое автоматриса. Нет точного определения. Однако настоящая автоматриса изначально именно вот такая. Как видите, она вроде автобуса с пневматическими колесами на рельсах, который начал выпускать завод «Мишлен» в 30-е годы. Поэтому во Франции автоматрисы называют «Мишлин» из-за шин компании «Мишлен». Вот. Позади колес находится металлическая направляющая, которая присоединена к колесному диску. Так это держится. Автоматриса на ходу? Да. Ездит? Да, есть небольшая проблема с подачей дизельного топлива. То есть нужно подать чуть больше топлива, чтобы она завелась. Да, это так. Ясно. Хотите зайти? Да. Прошу, заходите. Это же замечательно. Я и мечтать не мог. Забавно плетеные сиденья из ивы. Не прикрепленные. Они подлинные. То есть оригинальные? Здесь не трясет, она устойчива. Устойчива? Это из-за шин? Да, из-за пневматических шин. Хотите сказать, что автоматриса на шинах так устойчива, что не нужно крепить сиденье? Да. В те времена это была роскошь. Она очень старая. А сколько лет этой автоматрисе? Ее привезли на Мадагаскар в 1952 году. В 52-м? Да. Так что ей уже 61 год. Она на пенсии. Мы трогаемся. Хотите прокатиться? Да, да, да. Я в кабине настоящей автоматрисы. Полагаю, ее можно отнести к классу мифических. Я буду бороться за возвращение пневматических колес на поезда, потому что ход очень мягкий. Если посмотреть на состояние дороги, то она вот такая. Однако здесь почти не качает. Прекрасно. Это правда, идет плавно, однако нельзя грубо обходиться с ней. Все-таки пожилая дама. Я обожаю водить автоматрису, хотя иногда мне бывает страшно. Уж слишком она старенькая. Забавно, когда вы говорите об автоматрисе, обращаясь к ней «она». Вы зовете машину «она» или «он». «Она», потому что это старая дама. Как думаете, сколько еще времени будет кататься ваша старая дама? Если ее поддерживать в хорошем состоянии, то еще лет 10 продержится.
В самом деле, старая дама фактически на пенсии. Она уже не ездит по регулярным линиям и используется только от случая к случаю по заказу отеля в 30 километрах от вокзала для доставки клиентов. Тебе нравится в моей автоматрисе? Да, прекрасно себя чувствую. Даже не знаю почему. Тут шумно, пахнет дизелем, но по какой-то причине мне тут очень хорошо. Это потому, что во всем мире осталась одна такая, на Мадагаскаре. Да, она уникальна. Фианарантсуа Мурундава. Мадагаскар – это прежде всего эмоции. Неожиданные ощущения. Западная часть – это земля баобабов. И мне захотелось полюбоваться на них. Обожаю баобабы. На Мадагаскаре это культовое дерево. Некоторые даже считаются священными, потому что приютили души предков. Смотрите, какие они огромные, крепкие, импозантные, но в то же время у них круглые, защищенные бока. А еще они опытные. Некоторым из них по 750 лет. Такое впечатление, что они своими корнями уходят в небо, цепляются за него. Хотя настоящие корни в земле. На Мадагаскаре говорят, что баобабы – основа всего, так как они держат на себе небо. Души предков живут в деревьях, но также они в сердцах людей. На Мадагаскаре особенно почитают предков. И живые поддерживают с мертвыми особые отношения. Ранди пригласил меня в свою деревню посреди рисовых полей в день, когда вся община собралась воздать дань покойным. Добрый день. Добрый день. Филипп. Ранди? Да. Добро пожаловать. Добрый день. Сразу поцелую. Для нас честь принять вас. Прошу к столу со всей семьей. Точно. Там пир горой. А я и не заметил. А что это такое? Свинина. Вкусно. Чтобы почтить мертвых, вы устраиваете праздник и пиршество? Это странно? Да. На самом деле, похороны — это грустно. Но сейчас мы воздаем должное всем покойным за прошлые годы. Так что это веселый праздник. А чью смерть отмечаем? Сегодня мы чтим мою мать, которая умерла 5 лет назад. И часто вы так отмечаете? Это малагасийская традиция. Ты должен чтить предков, устраивая праздник. Мы отмечаем 5 лет, 7, 9 и 11. И как долго вы будете чтить их таким образом? 20 лет, 50, 100? Никаких сроков не существует. Потомство тоже будет обязано это делать.
когда меня не будет на свете, мои дети продолжат чтить предков. Даже через 100 лет будут это делать. Я чувствовал, что Ранди счастлив, потому что все близкие находились рядом с ним. Счастлив и взволнован, потому что среди предков, которых чтили сегодня, были его родители, в частности, мама. Она умерла 5 лет назад, и сейчас ей впервые воздавали должное. Пора идти на могилку. Да? Да. Здесь собралась вся деревня. Сегодня почтят память всех мертвых в семье. Сюрреалистическое зрелище людей, идущих по красной земле с оркестром позади. Чувствуется, что происходит что-то важное. Это могилы ваших родителей? Вот эти? В этом склепе похоронена вся моя семья. И сколько членов вашей семьи в этом склепе? Примерно 140 тел, связанных родственными узами. 140 членов вашей семьи в одном склепе? Да, мы все связаны родственными узами. А сейчас вскроем склеп и извлечем саваны тех, кого будем чтить. Впервые участвую во вскрытии могилы. Захватывающее зрелище. Саваны сохраняют форму человека. Смотрите, мы вытаскиваем саваны, чтобы они тоже приняли участие в празднике. В каждом из них останки 20 членов семьи. Сейчас достают моих родителей. Вот эти? Да. Самый маленький из саванов. Там только останки моих родителей. И что вы ощущаете, когда достали ваших родителей? Сердце щемит при виде останков моих родителей. Мне грустно, потому что это мои папа с мамой. Но я думаю о том, что когда настанет мой час, то и мои останки поместят в этот же саван. Традиция требует, чтобы сменили саваны ушедших. Ранди очень волнуется, ведь это его первый контакт с мамой после ее смерти. Помоги мне сменить саван. А что это означает для вас? Я разделяю этот радостный момент с душой мамы. Очень важно, чтобы она ощутила мое присутствие рядом. Я обязан прикоснуться к останкам родителей, потому что если я этого не сделаю, значит, не забочусь о них и больше не люблю. Я чувствую, с какой нежностью вы прикасаетесь к ним. Да, я растроган. Мы, малагасийцы, обязаны менять саваны наших предков с уважением и любовью, потому что живем на свете благодаря им. Давай, пей. Да.
А почему вы поливаете ромом останки? Праздник? Надо делиться ромом с спокойными родителями. Надо маму угостить. Вы верите, что она это оценит? Ей понравится? Конечно, ей понравится, потому что когда праздник закончится, она будет являться мне по ночам со словами благодарности за ром, которым я ее подчивал. А откуда вы знаете, что она вам явится? Когда засыпаешь вечером, то ее присутствие будет тебя. Но это не страшно, напротив, это замечательно. Если мама пришла, значит, она любит тебя. Allez, vois absolument. Было трогательно видеть, как вы возвращаете мать в могилу. Да, праздник закончился. Мертвые вернулись в свои гробницы. Вернулись в свой мир. Теперь пройдет несколько лет, прежде чем я снова увижу и прикоснусь к своим родителям. Но знаю, что увижу и разделю с ними время так же, как сегодня. Снова будем праздновать вместе. Это хорошо. Большое вам спасибо. Эта церемония тронула меня до глубины души. На Мадагаскаре даже после смерти семья не оставляет вас одного. Фианарантсоа Манакара. Я вернулся в Фианарантсоа. Сегодня редкий случай. Отсюда отправляется поезд. Мне на Тулунгун. Спасибо. Я рад, что поеду на этом поезде. Вроде бы ничего особенного, но он не просто не такой, как все. Он живой. Потому что мы поедем сегодня на этом поезде в джунгли. А еще потому что почти все жители деревень пользуются только поездом. Так как нет ни дорог, ни аэродромов, только на поезде можно к ним доехать. И когда он тронется, это будет глоток воздуха, дорога жизни. Поистине потрясающее место. Сразу видно, что кроме железной дороги ничего нет. Другого транспорта тут нет. Фактически вокзал и деревня построены, съежились вокруг железной дороги. Все происходит прямо здесь. Скажите, а приход поезда для вас событие? Да, есть только один поезд в день в этом одном направлении. Поезд очень важен, потому что наша жизнь зависит от него. На нем привозят все, что нам нужно. Рис, сахар. А мы продаем наши товары пассажирам. А когда поезд ломается, что вы делаете, чтобы доставить продовольствие? Как это происходит? Ну, если поезд все-таки сломается, тогда приходится идти пешком. И как долго приходится идти в таком случае? Если идти пешком вдоль железной дороги, то можно за 4 часа дойти до шоссе. То есть железная дорога — единственная дорога? Да, верно.
Преимущество жизни здесь в чистом воздухе. Вокруг нас лес. Мы все здоровы. Мне с семьей хорошо тут. Это мой дом, моя деревня. И я не хочу покидать ее. Свистят. Побегу. Спасибо вам. Как зовут эту крошку? Вашу. Вашу. Да, она впервые путешествует после рождения. Правда? Это ее крещение поездом? Да, кажется, ей тут нравится. Все время спит. Поезд удобен для поездок с детьми. Удобно, можно встать, даже пройтись. К тому же довольно быстро. Да, и это историческая местная линия. Это верно. У этой дороги большая история, потому что наши предки много страдали во время ее постройки. В те времена жил один Вазаха, белый, был очень суровый. Именно он приказал построить здесь железную дорогу. Работникам не платили, обращались с ними как с рабами. Но они не озлобились, несмотря на тяжелый труд и грубость. Хотя было очень тяжело, и многие отдали свои жизни за сооружение этой линии. Да, история создания линии ужасна. Дорога идет через горы. Работать было очень тяжело. Все делали кирками и динамитом. Кажется, построили 67 мостов и около 50 туннелей. Точную цифру не помню. Однако умерло от 5 до 10 тысяч человек. Как от болезни, так и во время несчастных случаев. В общем, у этой линии тяжелая история. Но в то же время, несмотря на все тяготы, эта дорога имеет жизненно важное значение. Да, всякий раз, когда сажусь в этот поезд, думаю о наших предках, которые ее строили, об их страданиях. Думаю о тех, кто умер ради того, чтобы ехал этот поезд, и чтобы мы, их потомки, могли путешествовать и торговать. Думаю, сейчас наши предки могут собой гордиться и спокойно радоваться за нас. Вы считаете, что сегодня предки рядом с вами? И что они рады? Да, я уверена, что они рады. Хотя многие из них расстались с жизнью, они знали, что их страдания обернутся благом для будущих поколений. Спасибо вам. Я ощутил на Мадагаскаре нечто иное. Сначала оно было неосязаемое. Затем постепенно я стал осознавать, что оно повсюду. Это особенная связь между людьми, очень сильная, которую не объяснить словами. Это ощущение взаимопомощи, умение помогать друг другу. Эта связь становится еще прочнее, фактически нерушимой, когда речь идет о семье и предках. Даже несмотря на суровые экономические и политические испытания, которые переживает страна, Мадагаскар дает нам урок человечности.